Джордж из джунглей, задушевный друг. Лес стоит вокруг. Он всегда готов помочь тебе и мне. И, конечно, покататься на шепе на слоне. И в компании макаки по имени Примат, Урсулы и Магнолии повеселиться рад. Джордж из джунглей, задушевный друг. Терпит много мук. Джордж из джунглей. Храп. Автор сценария Марк Майерс. Джунгли полны опасных сюрпризов. Примат, проснись, носороги. Особенно, если раньше времени разбудить ворчуна Примата. Примат, надо остановить их, а то они... Стойте! Мое растительное топливо произведет революцию в освоении космоса. Если твоя глупая наука победит, мне придется объяснять это явление облакам и задабривать их кремовым тортом. Облака не умеют слушать и кушать. А торт, похоже, очень вкусный. Эксперимент, грозящий взрывом, плюс наши предки, весьма заманчиво. Хорошо, что мы пришли пораньше. Ага, предки? Примат! Примат? Эй, мошки, кыш! Вкусно. Молодчина, Джордж. Носороги едва не разгромили папин ракетоноситель. Что я пропустил? Примат, ты храп. Ау. Доброе утро, солнышко! Кто хочет кокосового молочка, угощайся! Нет ничего лучше утренней гимнастики. Да, кроме новой губной помады и шляпки с загнутыми полями, что придает тебе загадочный вид. Чем это ты так недоволен с утра? Храпом. Примат храпит. Храпит. Чтобы не храпел, разбуди и скажи ему об этом. Ради всего святого, не заставляйте Джорджа его будить. Ты боишься обидеть его? Вы ведь лучшие друзья, он не обидится. Наглядный пример. Магнолия. Да? Когда ты ешь бананы и чавкаешь так, что у меня мороз по коже, ты же сможешь перестать. Видишь, это называется такт. Привет, друзья! А, Примат, а мы как раз за тобой. Я хочу тебе что-то показать. Что показать? Стадо спящих бородавочников? Очень мило. Боже мой, как они храпят!
Да, от макушки до пят. Да, и преспокойно спят. Да, спят. Многие звери не смогут уснуть от этого храпа. Это да, при таком храпе трудно Надеюсь, ты уснуть. меня слышишь. Да, ты же рядом стоишь. Ну, спасибо за добрую беседу. Задача выполнена. Джордж больше не может. Нет, палец Джорджа. Мы должны крепиться. Ой, не храпит. Джордж в смятении. О! Джордж все понял. Джордж, мы больше не можем выносить этот храп. Ты что, не понимаешь, что утром у меня будут совершенно опухшие глаза? Видишь? В нос примата залетел жук, поэтому он и храпит. И только-то, глупый жучишка. Джордж не может вытащить его. Отнесем его к врачам. В данном случае мы имеем дело с очень редкой мухой, обитающей в пазухах носа. В джунглях ее именуют буконоской. С помощью этого препарата мы расширим пазухи, проникнем в них и выгоним незваного гостя. Как странно. Быть может, истек срок годности? Какая неприятность. Отлично. И что же получается? Теперь примат будет храпеть вечно? Джордж, кажется, придумал. Ко мне, жучки, жучки, жучки. У Джорджа большой и уютный нос. Забирайтесь. Вы поняли, что это нос короля джунглей? Щекотно. Теперь Джордж сам будет храпеть, а не слушать храп примата. Примат, как мы очутились на горе вдали от джунглей? Мы не можем больше терпеть ваш храп, и поэтому навечно изгнали вас из джунглей. С любовью, ваши лучшие друзья. Ой, Я не понял, изгнали из-за легкого похрапывания. тяжелого похрапывания. Примат храпит, как бегемот с двумя хряками в ноздрях. Или как табун лошадей, что жуют мрамор прямо над ухом. Правда? Или как моторная лодка, проплывающая мимо лесопилки. Правда? Но у примата жук в носу, поэтому он и храпит. Правда? А когда тебя будет, ты дерешься. Ну какая чушь. Джордж хочет спать в своей мягкой постельке. Надо вытащить жуков из носа.
устал. О, кто это так шумно спит, а? Привет, Элмер. Ты здесь? Здесь, Марти. Ты можешь спать? Ты что, обалдел? Летим отсюда, а? Полетели. Наконец-то в джунглях воцарился покой. И все обитатели уснули, как убитые. Джордж на отдыхе. Авторы сценария Эндрю Николс и Дэрил Викерс. Джордж обязан победить, чтоб Мэгги туфельки купить! Джордж из джунглей О, Джордж! по-прежнему король джунглей, а это дело многотрудное. Опаздываем на репетицию оркестра. Ответственность большая. Напряжение страшное. Работа грязная. Но кто-то должен ее делать. Позвольте Джорджу. О! О! Кто следующий? Кому нужен Джордж? Что, куда, а? О, где? В таком напряженном графике работать нельзя. Тебе надо отдохнуть, Джордж. Да, но Джордж не хочет спать. Джордж! Что дальше? Дойка пчел? Занятия йогой? Шведская чечетка? Тупи-тупи-тупи-тупи-тупи-тупи. Нет, никаких тупи-тупи. Тебе нужен отдых. Уезжай в отпуск. В отпуск? Да, туда, где не надо работать круглые сутки. У моей родни есть пансионат в южных джунглях. Там самые мягкие постели в мире. Но кто же будет охранять джунгли? Видите? Кто подметет этот лист? Кто проверит, не ушиб ли он червячков? Кто приклеит на дерево новый лист? Если тигр беснуется, надо заставить его считать до 10. А по-тигриному это означает р-р-р-р. Джордж, мы за всем проследим. Может, Джорджу лучше провести отпуск здесь? Езжай! Если что-то одно в джунглях разладится, тут же наладьте. Иначе неполадок будет уже 2. Что ты делаешь? Нам надо управлять джунглями, спасать зверей. Да, я решил подождать душераздирающего крика или, скажем, имейла. Да, приступим. Согласно закону джунглей, раздел 1, пункт С. Привет тебе, малютка. Я временный король джунглей. Туки-туки. Ага, да, верно, туки-туки. Дома лучше. Ну да ничего, сойдет. Туки-туки. Туки-туки? Туки-туки. Временный король джунглей обязан помогать старикам переходить. Ага. Нет-нет, мадам, позвольте вам помочь. Вот так. А? Ой-ой-ой, стоп! Ну вот, почти как дома. Только посуду мыть не нужно. Тук-тук-тук. Это вы, Джордж, из джунглей?
Балансирование на бревне через 5 минут. О, точно так же примат поторапливает Джорджа. Слушайте все, становитесь в очередь. У кого серьезные проблемы, прошу сделать шаг вперед. Давай их поделим. Я начну вот с этого. Ну, чем я могу тебе помочь? О, беда. Заноза. Это... А тебе чего надо? Гребешок? Ничего, мы его найдем, он должен быть где-то здесь. Понимаешь, это каменный орех. Я не могу его расколоть. Твердый, как камень. Видишь? У тебя есть циркулярная пила? Примат, вот что я достала. Папина снадобье наверняка поможет. Ай. Не помогает. Попробуем зубилом. Попробуем вот это. Снова ой. Проклятие! Но почему мне так не везет? Да, а Джордж их кулаками колет. Я хотел помочь. А ты просто лизни скорлупу языком. Может быть, попробуешь мой экспериментальный, органический, универсальный сырой салат? О, что в нем? Все, что я нахожу на земле. Будь здесь примат, он бы запретил Джорджу швыряться зверями. Ой. Туки-туки. Поймал. Будь здесь Магнолия, она бы сделала из этого стула красивую шляпку и нашла бы к ней подходящие туфельки. А может, не стоит этого делать? Строить из камня лучше, чем из дерева. Вспомни старую технологию. Серый страшный волк, 3 поросенка. Ну что, дать тебе водички? Нет, стой! Туки-туки. Туки-туки. Туки-туки прав. Было бы не так грустно, если бы друзья показывали пальцами и смеялись над нами. В чем дело? О, легенда джунглей гласит, если камень Трок скатится вниз, вулкан Трок начнет извергаться. Я тебя умоляю, подумаешь, несчастный камешек скатился. Друзья, представление окончено. Возвращайтесь по... Ну да, все правильно. Надо вызвать Джорджа. Ни за что. Он в отпуске. Мы дали ему слово, что справимся. Ты права, он должно быть там веселиться. Примат, слышишь меня? Это Джордж. Если получишь это послание, и надеюсь, у вас все в порядке. Джорджу пора домой.
Хочу домой. Мерзкая лава! Назад! Назад! Магнолия, залезай! Привет. Джордж! Да, все это неприятно, хотя могло быть и хуже. Если не считать... Намного хуже. А у нас только огонь, и бобры, и лава, и ревущие буйволы. Джордж так рад, что вернулся домой. Панику и хаос. Вот и все. Джордж чует легендарный вулкан Трок. Так, а кто трогал камень Трок? Как ему это удается? Какая разница? Как же я соскучился. Мы очень рады, что ты вернулся, Джордж. Пока, до встречи. А? Да, мы уходим в отпуск. Да, Да, отпуск. отпуск. Давно пора Я так отдохнуть. Счастливо Постойте, оставаться. я соскучился, друзья. Подождите меня. Фильм дублирован студией «Пифагор» в 2008 году.